Здравствуйте, дорогие друзья! С вами монахиня Мария. Сегодня мы ответим на вопросы наших подписчиков. Первый вопрос звучит таким образом. Как избавиться от сильного храпа? Да, я понимаю, это неприятная вещь, потому что неприятна она не только самому человеку, но еще тем окружающим, которые рядом с ним. Несколько причин есть этого явления. Первая причина, наиболее такая мягкая. Что же именно? Это ослабление носоглоточных мышц и мягкого неба. Что здесь происходит? Мышцы ослабевают, они провисают, и при прохождении воздуха вызывает такое колебательное состояние, которое выражается в виде вот этих звуков неприятных. Я вам скажу так, у меня мама, она всегда утром, когда помыла ручки и умылась, открывает рот и большим пальцем дотягивается до мягкого неба и вот так вот его придавливает. Как бы массаж, но при этом мышцы неба сокращаются, то есть они тренируются. Но если это одноразово, это ни о чем. А вот если это делать каждый день и вот таким образом напрягать мышцы, то в конце концов мы можем от этого храпа избавиться. Вторая причина – это искривление носовой перегородки. Здесь гораздо сложнее, конечно. Здесь, скорее всего, нужна операция. Операция неприятная, очень кровавая, очень болезненная и так далее. Но бывает это единственный способ. Третья причина – это синдром обструктивного апноэ сна. Что это такое? Что такое апноэ? Апноэ – это остановка дыхания во время сна. Неприятная вещь и, в общем-то, опасная. Если это достаточно долго, то этот человек может вообще умереть вот таким образом. Есть такое капа, говорит, капа от храпа. Это ротовое устройство, которое вставляется, оно дает большую свободу прохождению воздуха, и человеку становится легко дышать, и храп исчезает. Второй аппарат – это СИПАП, который тоже расширяет дыхательные пути, действует на вот эти все мышцы. И вот если не обращаться в лечебное учреждение, если оставить это так, то при таком вот храпе с таким синдромом может быть очень серьезное осложнение. Это и сахарный диабет, это и ишемическая болезнь сердца, это и инсульт. И вот чтобы этого не было, надо нам понять, что храп – это непростое явление, что иногда это уже переходит в такое болезненное состояние, которое нужно лечить. К кому же обращаться? Обычно этим занимаются отоларингологи, кардиологи. Среди них появляются врачи-сомнологи, то есть люди, которые работают над проблемами сна. Вот к ним и надо обращаться с этими моментами, чтобы исправить существующее положение. Ну вот так, дорогие друзья, на сегодня мы закончим, а продолжение в следующем выпуске. Всего доброго!